легче покупать, чем производить самим. А как только начинаем покупать, рынок сразу для своего производителя закрыт. Потому что не производили мы даже с советских времен конкурентоспособных авиадвигателей для гражданской авиации. Да. Для боевой, да, они самые лучшие в мире. Но боевая, она там определенный срок жизни, и никто не считает ничего ни по шумам, ни по расходу топлива. А гражданские совсем другие требования. И никто ничего не делал в свое время. Конечно, лучше покупать дешевле даже.